При поступлении в университет мне повезло. Дали комнату в новом построенном общежитии. Там то ли программа была по расширению студенческого городка, то ли что-то подобное. Нужно ли рассказывать то, как я был рад? Вместо холодных, продуваемых всеми сквозняками коридоров, обшарпанных стен и загаженных душевых, мне досталось место в блоке для 4, со своим душем и кухней, плюс ко всему с новой мебелью и отличным ремонтом. Приятным бонусом стала белая зависть большинства одногруппников, вынужденных ютиться в старых, едва ли не аварийных комнатах. Меня поселили на 6-й этаж, с 3 такими же зелеными, сопливыми первогруппниками. Первые месяцы жизнь была по-настоящему прекрасна. Стипендия пусть небольшая, но приходила исправно. Немного помогали родители, да и сам я довольно быстро нашел подработку. Ретушировал в промышленных масштабах фотографии для всяких онлайн-магазинов. С соседями сошлись быстро, а потому в наших комнатах стоял вечный чат кутежа. Проблемы начались в январе. Антон, мой сосед по комнате, обнаружил на кухне небольшую трещину в стене. Посмеялись, конечно, пошутили про таджиков и распилы бюджета и забыли про это. Однако через пару недель появилась уже вторая трещина, уже в другой комнате, где жили Влад и Гриша. Через пару дней девушки из соседнего блока, которых мы время от времени разводили на большие котлеты, пожаловались на то, что с потолка осыпалась часть штукатурки и перестал работать душ. Потом и вовсе началось что-то странное. Кто-то стучал в двери. Просто стук. 1 или 2 раза в неделю глухой ночью. Выходишь, никого нет. Проседали потолки, горела проводка, срывала трубы и затапливала комнаты. И случился еще один случай, когда во время любовных утех парочка провалилась на этаж ниже, слава богу, никого не убив и не покалечив. Бетонное перекрытие между этажами раскрошилось едва ли не в пыль. Было множество жалоб. Приезжала какая-то комиссия во главе с первым проректором. Но переселять из нового здания несколько сотен студентов было просто некуда. А потому все просто неодобрительно покивали головами и разошлись. Мы, в общем-то, были и не против. Есть крыша над головой, есть холодильник, иногда еда и интернет. Что еще нужно для счастья? И все же домой на выходные праздники стали ездить намного чаще. И как-то раз в блоке я остался совершенно один. Девушкой обзавестись к тому времени не успел. Поэтому компенсировал ее отсутствие прижиганием жизни в компьютерных играх. Вечер, плавно перетекающий в ночь, обещает быть не особенно интересным. Было уже глубоко за полночь, когда в блоке пропало электричество. Такое случалось не в первый раз, а потому алгоритм действий был весьма четким. Выйди в общий коридор, открой щиток, подергай на бум пару рубильников. Тихо ругнувшись и включив фонарик на телефоне, я пошлепал к щитку. Если свет пропадал, то пропадал у всего этажа, и возле щитка можно было встретить несколько тел, уже ковыряющихся, с тихими ругательствами в его содержимом. В этот раз я не увидел никого, но не придал особого значения. Но может разъехались все, или спят уже, мало ли. Спустя пару минут ковыряния, я понял, что ни черта не выходит, и придется звать соседей. Постучал в одну комнату, тишина, в другую, тихо, в третью, 0 реакции. Постепенно обходя все комнаты на этаже и не получая ответы, я дошел до двери в небольшой чулан, где уборщицы хранили ведра и тряпки, и где по совместительству находилась водяная развязка, ну или что-то подобное. Дальше был только лифт. Со злостью я ударил кулаком по двери и направился к своему блоку. Кто-то постучал в ответ с той стороны чулана. В первую секунду я чуть не наложил в штаны, но потом немного отошел, списав все на злость и недосып. Стук повторился вновь. Теперь стучали увереннее и настойчивее, равными интервалами. При этом сила удара с каждым разом все больше и больше увеличивалась. Кто-то или что-то колотило с той стороны и дергало ручку в попытках вырваться наружу. Я не стал дослушивать симфонию стуков и скрипов и, чуть не потеряв по дороге тапки, рванул в комнату. Едва успев захлопнуть дверь и повернуть ключ, я четко услышал, как с треском разломилась дверь в чулане. Метнувшись в свою комнату и закрыв вторую дверь, я стал лихорадочно обдумывать пути отхода. Не придумав ничего лучшего, открыл окно и посмотрел вниз. Падать было далеко и страшно.
но можно зацепиться за карниз. В дверь нашего блока постучали, негромко, но настойчиво. Я вылез на подоконник и затих, думая о том, если оно выбьет дверь, я просто прыгну вниз. Стук повторился. В абсолютной тишине мне казалось, что я отчетливо слышу чье-то хриплое дыхание. Где-то за дверью в блок, хотя слышать я его не мог. Прошло несколько минут, показавшиеся мне вечностью. Я услышал едва различимый стук. Что бы это ни было, оно стучало все сильнее и сильнее, уже в соседнюю дверь. Я просидел на подоконнике до самого утра, все время ожидая повторного стука. Только раз отважился пойти к своему дивану за сигаретой. Утром приехал Антон, с удивлением обнаружив меня замерзшего у открытого окна. Он бросил на пол клетчатые сумки с родительскими гостинцами. Поинтересовался, что происходило в общем коридоре. Выйдя туда вместе с удивленным соседом, я увидел, что полукафельная плитка, и без того не лучшего качества, растрескалась, а в некоторых местах вообще отсутствовала. Штукатурка на стенах осыпалась, открыв кирпичную кладку, а от электрического щитка воняло гарью. Я даже не надеялся на то, что он мне поверит, но рассказал про ночной стук. Тот пытался объяснить все страхом темноты, алкоголем и еще десятком других причин. Но Антон внезапно заткнулся, когда я показал ему дверь чулана. Такое чувство, что кто-то сорвал ее с петель, разорвал на несколько частей, как бумажный лист, и бросил на пол. Мы осторожно подошли к чулану. Оттуда пахло влагой и пылью. Так пахнет только в очень старых домах. Еще недавно совсем новые трубы покрылись толстым слоем ржавчины. Голые стены были в чем-то липком. На одной из них была здоровенная дыра, в которой виднелась черная шахта лифта. На полу валялась невразумительная смесь тряпья, окровавленного мяса, каких-то белых осколков и... Твою мать, зачем я посмотрел туда? Куска нижней челюсти с распухшим малиновым языком. Человеческой челюсти. Мы заорали так, как не орали никогда. Поездка в лифте напоминала ночной кошмар. Оно могло быть в шахте. Оно могло быть где угодно. Оно сожрало человека. Комендант выслушал нас и, конечно, не поверил. Мы наотрез отказались вернуться с ним туда и показать все как есть. Просто назвали этаж. Нас долго допрашивали, настоятельно советовали ничего не рассказывать, под страхом исключения. Потом всех выставили из общаги, когда пригнали полицию. Кровавой кашей оказался третий курсник этажом ниже. Он, как и я, остался ночью один. Конечно, здание отцепили. Несколько недель туда никого не пускали. Потом только разрешили забрать вещи под охраной вооруженных автоматами людей. Я быстро, едва ли не бегом перетаскивал вещи к выходу. Нам так ничего и не объяснили. Ходили слухи про огромное гнездо из проводов, которые нашли в одном из подвальных помещений, про лазы и ходы, которые были в здании, также лазы, ведущие к городской канализации, про монстров и так далее. Я понятия не имею, что это было, и не хочу знать. Сейчас мы с Антоном снимаем однокомнатную хрущевку недалеко от универа и подальше от общаг. Новостройка у нас рядом только одна. Офисное здание, которое сдали в работу всего полгода назад. Говорят, что там какие-то неполадки с проводкой.